Футболисты московского ЦСКА сыграли в ничью с нидерландским Фейенордом в матче четвертого тура группового этапа Лиги Европы. Встреча прошла в Москве на стадионе Веб-Арена и завершилась со счетом 0-0. Отметим, что армейцы почти весь второй тайм играли в большинстве. На старте второй 45-минутки за вторую желтую карточку с поля был удален нападающий гостей Николай Йоргенсен. ЦСКА занимает последнее, четвертое место в турнирной таблице группы К, набрав 3 очка. Возглавляет квартет загребская «Динамо», в активе которого 8 пунктов. Вторым с 5 баллами идет Фейенорд. Третье место с 4 очками занимает Вольфсберг, с которым россияне проведут следующий матч. Встреча пройдет также в Москве 3 декабря. Значительно лучшее выступление на Евро-арене проводят баскетболисты ЦСКА. В домашнем матче регулярного чемпионата Евролиги армейцы со счетом 74-73 обыграли испанский «Реал». Самым результативным игроком встречи стал защитник россиян Майк Джеймс, набравший 28 очков. У гостей самым точным был Трей Томпкинс, в активе которого 15 баллов. ЦСКА продлил победную серию до 6 матчей и поднялся на второе место в турнирной таблице Евролиги, одержав 8 побед при 3 поражениях. Испанцы идут на 5-й строке, имея на счету 6 выигрышей при 5 поражениях. В следующем матче 3 декабря армейцы на своей площадке примут греческий «Олимпиакос». Московская «Динамо», уступая в 3 шайбы, обыграла ярославский «Локомотив» в матче регулярного чемпионата континентальной хоккейной лиги. Встреча прошла в Москве и завершилась со счетом 4-3 в овертайме. В составе победителей отличились Оскар Линдберг, Дмитрий Кагарлицкий, Вадим Шипачев и Михаил Чайковский. У гостей взятия ворот провели Артур Каюмов, Рушан Рафиков и Антон Ландер. «Динамовцы» располагаются на 4-й строке турнирной таблицы Западной конференции, набрав 36 очков. Ярославский клуб идет третьим на Западе, имея в активе 40 пунктов. В следующем матче «Динамо» на своем льду примет хабаровский «Амур», а «Локомотив» дома сыграет с минским «Динамо». В выставочном поединке между американскими боксерами Майком Тайсоном и Роем Джонсом-младшим будет разрешен нокаут. Об этом сообщили организаторы боя. Ранее СМИ заявляли, что в этой встрече нокауты будут запрещены. Напомним, бывшие абсолютные чемпионы мира выйдут на ринг 28 ноября в Карсоне, штат Калифорния. Поединок будет состоять из 8 двухминутных раундов, а боксеры будут в 12-унцевых перчатках. Также известно, что за боем будут наблюдать 3 бывших чемпиона мира по версии Всемирного боксерского совета, которые и объявят победителя встречи, если она не будет завершена досрочно. Завтра в Оренбурге якутские боксеры начнут свое выступление на чемпионате России. Как сообщает «Спорт Якутии», всего на ринг выйдут 10 представителей республики. За сборную Якутии выступят Талбан Егоров, Николай Григорьев, Михаил Варламов, Аял Степанов и Виталий Стручков. В составе сборной Москвы будут состязаться Борис Сидоров и Назар Андреев. За команду Санкт-Петербурга выступит Евгений Мартынов, а за Краснодарский край Михаил Прокопьев. Якутию Московскую область представит Василий Егоров. Отметим, что по итогам этих соревнований будет сформирована сборная страны для участия в квалификационном отборочном турнире на Олимпийские игры в Токио. Якутянка Сардана Трофимова готовится выступить на чемпионате России по марафону. Соревнования состоятся 6 декабря в Сочи. Об этом сообщает ЕСИА. Дистанция 42 195 метров будет пролегать по трассе Сочи-Автодром. Ожидается, что на старт выйдут сильнейшие легкоатлетки страны. Напомним, в прошлом году Трофимова завоевала золото чемпионата, преодолев дистанцию за 2 часа 31 минуту и 31 секунду. Также в ее активе победы в чемпионатах России 2015 и 2018 годов. 2 золота Кубка страны и 3 победы на московском марафоне. Таковы главные спортивные новости к этому часу. Занимайтесь спортом и будьте здоровы!